я разжигаю костер дома, камин. Шишки мне достаются бесплатно. Мы с Серегой ходим, собираем. Потом я беру свечки такие, зажигаю их. И таким образом, потому что шишки очень трудно разжечь. А так они будут гореть у меня. Парафин будет капать на них, и они быстрее разожгутся. Ну, я вот так, наверное, сделаю, чтобы было совсем празднично. Мама, а сегодня какой праздник? А, сегодня Рождество у нас русское, 7-е, да? 6-е у нас. В этот день, да, календовали, или 25-го? В этот день. На Украине, в России, да? 13 С 7 по 13? Каждый день каледовать ходит. Ну, кто как хочет. А как они каледуют, я вот не знаю, например. Мы ходили по друзьям, по квартирам, там 100 грамм Что давали? 100 грамм наливали. 100 грамм наливали? А, Так у меня 100 грамм нету. у меня есть. Да? Я принесла. Французская. Французская? Ну, значит, сейчас французская. Просто ручку мочишь свою и вот так гладишь. Ручку намочил влажной и вытирая ее, вот Опс. так по нему прошел. Угу. Тряпочку мокрую берешь. Нет, ты возьми эту, чтобы сюда-туда не ходил, включи как свет. Так, бумажку, наверное, да, нужно, чтобы разжечь все. Та-дам! Ну, вроде красиво. А гореть будет вообще замечательно. Я уже не первый раз жгу шишки. Мне очень нравится, они очень долго горят. Причем очень-очень долго горят. И очень красиво горят, необычно горят. Так. И на бумажку нужно найти. Ту-ду. Так. И снизу поджечь. Ну, как-то я чуть-чуть сейчас. Мам! Ушли что-то куда-то. Так у нас красиво, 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 красиво. Свечи я накупила, набрала. Так. Так, бумажку хочу какую-то. Чтобы есть у меня что-нибудь такое. Огонь разжечь. Сейчас. Мы помыли ее. Да, мы здесь на полу матрас постелили. Сереге прыгать удобно по матрасу. Ага. Вот, ресит пошел. И вот теперь, когда мы уже зажгли. Вот. У меня есть бил, наверное. Можно прям так вот. Письмо не открывая сжигать, да? Еще не так легко мне разжигать это все. Кажется, что камин зажечь очень легко. Ага, не тут-то было. Так, ну что здесь у нас? Девочкой надо целоваться, с мамой надо целоваться, с бабушкой можно целоваться. А это только с обнимашки можно. Да, и спать с ним. Да, и Это не подушка, можно рядом рядом положить, как этого. Как наш
Брата маленького. Акробатка. Да, брата акробата. Вы серьезно Ну, что там задымело. Я устал. Я устал. Ну, Я устал. ничего, красиво получается. Сейчас так. Мадонны. Что? Собирай свои фигурки. Или тебе собрать. На. Два Не места. холодно? А, Мне уже холодно. А тебе не холодно, девочка? Давай. Холодно? Давай. Накрою я тебя. еще очень трудно. Точно. Шедевр возьми с собой. И рядом этих поставь. Мусоров. Мне не холодно. Трудно разжигать мне вообще. Холодно. Ему холодно. Единственное, что это шишки. Трудно разжигать, поэтому я ставлю свечку, чтобы оно разжигалось хорошенько. Потому что еще шишки могут быть сырыми. Сонику холодно. Хей, меня с ней. Но я думаю, что я разожгу. Прошлые разы Хей, меня с ней. получалось неплохо. Хей. Потому здесь и свечку зажгла, чтобы можно было что-то поджигать. Поджигать. Давай свой поцелуйчик. Давай. Ух, какой ты у меня обнимашка, Сережка. Ты у меня такой целовашка. Давай поцелуемся, давай обнимемся. Прям вообще супер, а не мужчина. Вот какой должен быть мужчина, да, настоящий. Давай обнимемся, давай поцелуемся. А сейчас пошло, что бабы сами пристают. Понимаешь, как ты. Да. Нужно, чтобы мужики сами приставали. Ты тоже так со мной делаешь? А тут девки к пацанам. Это что это за ерунда, да, такая? А кто будет девочка у нас? Мгм. У кого есть ресницы? Скажи. У кого есть реснички? Привет. Это Санишка. Девочка Санишка. А я? А ты мальчик. Ну что, я не знаю, разожгется, не разожгется, но, по крайней мере, попытаемся. Insurance. Так. Вроде что-то горит. Быстро делай. Горит. Сейчас посмотрим. Одна пока бумага горит. Но шишки пока еще не горят, но они вот потихоньку. Сейчас я туда вот свечку закину, чтобы они догорели. Обнимашки, Целовашки. целовашки. Сейчас я сделал хаос контроль. Быстро попробуй мне достать. Попробуй достать, если сможешь. Мгм. Попробуй достать, если сможешь. Попробуй достать. Попробуй достать, если сможешь. Какое пламенный Ну вот. Вот помогает А разжигать. попробуй Шишки. еще. пламенный привет. Какой пламенный привет. Вот, все, пошло. Какой пламенный привет. Вот мой шкет. Я не скет, никакой не скет. Как это не шкет? Я свой. Ой, свой. Соня, кричи. Папа, Соня, кричи. Ангелы на крылышки, как у ангелов, да? Где? Вот. Это что такое? Гори-гори ясно, чтобы не погасло, да? Ёжик такой. О, дым-дым-дым. А что так делать? Ёж? Сядь, попробуй. А я так не... Оп. Еще. Как мой кот спит. Нос прячь, глаз. Если я буду так. Да? Так вот. Да, Ну, там что-то горит уже, Так, загорает. Давай дальше. Разгорает. Разгорается, Дальше, да. баб. Это из-за воска. Вот когда Давай, воск плавится, Дальше, баб.
Он горит, солнышко. Играйся, папа. Играйся, бабушка, играйся. Играйся. Играйся, бабушка. Радмир или кто? А, я думала, вот там по мусору катает. Играйся. Вчера дрова жгли, шиковали, сегодня шишки жгем. Бесплатные. Да. Ну, вы вчера, конечно, что это, всю ночь, что ли, жгли дрова? Не, ну, оно буквально на 2 часа хватило. Да, на 2 часа хватило. Бабушка, играйся. Ой, Но шишки горят дольше. ой, Шишки ой, горят дольше. вот это да. Их трудно разжигать, но они горят дольше. Песенка моя, и я спою сейчас. Плюс еще от шишек запах вкусный, да? То есть вот Попробуй, играйся. Песня, песня напролёт. елкой пахнет. Опа, опа. Ну, вроде бы разожгла. Все, можно закрывать нашу такую красоту. Все. Попробуй. Песни, песни вертолёта сегодня Папа. Ничего не так. Сейчас я сяду на своего папу и поеду на нем. Все. Слышишь? Хей, Там попробуй. салат есть, хочешь? Попробуй со мной достать меня. Какой Если салат, только мам? сможешь. Крабовый. А, смотри, все Не разжигается крабовый, хорошо. а это... Ну, Ну играй. и не так много бумаги, в принципе, ушло. Бабушка, играй. Пару свечечек. А, Попробуй достать меня. попробуй достать меня. Кальмары. Как? Салат с Ну, шишки красиво горят, они прям вообще. кальмар. Попробуй достать. О, достал. Вот. Ну, разорвайся. О, свечка потухла. Так делай. Ну, почему я свечку ставлю? Это к тому, Смотри чтобы на меня. воск, когда плавился, он хорошо горит, да, Эй, то ребят, есть, чтобы снимайте. шишки не тухли. Меня То есть снимайте. теперь я знаю 100%, что оно будет гореть. Снимайте меня. Тебя, конечно. Покажи свою новую игрушку. Ух ты, ничего себе. Вот это у тебя мама молодец. У тебя мама супер. Вот такие игрушки тебе покупает, да? А я их уже выкину. Ух ты, ничего себе ты. Самые Вот две. такая у нас дома красота. Попробуй Да. меня опять достать. Достали Тренажер. уже, все достали. Достали. Попробуй еще достать. Достану. Не так достанешь. Вперед. Опа. Опа, вот это да. Америка здесь попала. Ага. Азия, Евразия. Что за безобразие, да? Даже так, кого хочешь, выбирай. Нет. Кого хочешь. Я сейчас. Хотя, с другой стороны, я согласна. Кого хочешь. Я вообще сильный. Я прав. Ты дерешься, ты драчун? Я Шэдоу. Я Шэдоу? ничтожен всей этой жалкой вселенной. Сирена, собирай свои игрушки, разбросать. Где они? Вон этот. Твой валяется. Серега, одеялко все разбросал. Да, Надо постелить. Стой, стой, дай постелю. Вот у нас на полу здесь матрас, чтоб Серега бегал, соседям не мешал, да, Серега? Чтоб не стучал. А Что, то... пожаловались уже? Нет, ну он прыгает, я, знаешь, я просто не хочу, чтобы... Сереж, отойди, пожалуйста, я Да, потяну. это как по башке, знаешь. Ну да, ну я же Там тоже. о других тоже забочусь.